Что? Да. Вот так. Кого сюда? Это... Так, ребят, попали мы под небольшой весенний дождик. Я бы не сказал, что он небольшой, да? Дождик очень большой. А собрались-то выехать первый раз вечерком, да? Прокатиться. И вот такая уже погода застала нас врасплох. Ой, аж сюда на голову кап. Ой. Вот кофр в этом плане хорошо. Раз, все сухенько лежит. Ой, дождик заканчивается, а ехать мокро. Потихонечку. Андрюха заправился. Все, закрываем, да? Ага.